Добрый вечер, мои удивительные зрители, мои добрые, мои самые замечательные. Сейчас я вам прочитаю очередную историю про ежика и его друзей. Название такое интересное. Теплым, тихим утром посреди зимы. Вольный осенний ветер. Ни свет, ни заря к ежику с медвежонком прибежал заяц. «Эй!» – закричал он. «Эй-гей! Эй-гей-гей-гей!» «Ну что, говори!» – сказал медвежонок. «Эй-гей-гей-гей-гей!» – вопил заяц. «Да говори же!» Ежик начинал сердиться. «Эй-гей! Гей-гей-гей-гей! Гей-гей! Гей-гей-гей!» И заяц убежал. «Чего это он?» «Не знаю», – сказал медвежонок. А заяц птицей летел по лесу и вопил истошным заячьим голосом. «Что с ним?» – спросила белка. «Понять не могу», – сказал муравей. А заяц сделал полный круг и снова выбежал на медвежью поляну. «Скажешь или нет?» – крикнул медвежонок. Заяц вдруг остановился, замер, встал на задние лапы и... «Ну же!» – крикнул ежик. «Ха-ха-ха-ха-ха!» – расхохотался заяц и понесся со всех ног прочь. «Может, он с ума сошел, с ума сошел, с ума сошел?» – тараторила сорока. «Да нет, он в своем уме, в своем уме, в своем уме!» – долбил дятел. И только заяц ни у кого ничего не спрашивал, никому ничего не говорил, а вольный, как ветер, летел по лесу. «Знаешь, — сказал медвежонок, — мне кажется, он вообразил себя ветром. Он мне как-то сказал: представляешь, медвежонок, если я стану ветром?» «Это здорово, — сказал ежик, — только заяц никогда бы до такого не додумался». И ошибся. Потому что заяц в этот легкий солнечный день действительно с утра почувствовал себя вольным осенним ветром, летящим по полям и лесам. Ох, что делает Сергей Козлов с моей душой, я не знаю. Такие удивительные истории, поразительные, прямо до глубины сердца они доходят, и там начинают происходить свои истории. Ой, надеюсь, и вам эта история понравилась и произвела впечатление, и оставила след в вашей душе и в ваших мыслях, и пусть они отразятся в вашем сне. Засыпайте, мои хорошие. Пусть вам приснятся волшебные, замечательные сны, и вы проснетесь счастливыми. Спокойной ночи, мои хорошие.